Всем привет, продолжаем проходить Сайберия 3. А знаешь, что я подумал? Я пытался здесь? Я не помню. Вот вниз. Даже, наверное, не увидел. А, стой. Если вот сюда мы ставим водоросли. Вот. Блин, я, наверное, так устал долго записывать предыдущую серию, что даже не подумал об этом. Я думал, что ну чего-то не хватает. Ничего себе, как долго, какой процесс, а? А вот про что они говорили, про отвар какой-то. Если бы шаманы могли сварить отвар. И? Отлично. Можно было сразу это сделать. Ну ладно, я вам интрижку создал. Встреч. It's good to see you again, Oscar. Oh yes, well, let me see. I am not unhappy to see you either, Kate Walker. Go back to the Yukels again, Oscar. Tell them to get ready to leave. I'll join you as soon as I can. At your command, Kate Walker. А чё я скоро вас... В смысле? Чё тебе ещё надо сделать, Кейт? Давай, пошли уже. Нам надо факел снова создать, да? Кажется... А нет, у нас уже есть создан. Вот смотри, один раз я подбежал, типа... Во, она пропадает. Ну... Долго работали над этой частью, но что-то все равно пошло не так с управлением. It looks like there's still enough oil to light it. Perfect. Miss Kitwalk, hurry with workbench. Давай посмотрим. Что это? Empty. Fortunately, my torch still seems to have enough. А, да? Это что такое? Огнево. Надо зажечь, да? Что, загрузка пошла? Ну вот мы и ушли. Интересно, куда мы попадем? Здесь же затопленные участки еще могут быть. Ого! Все! Я думал, еще застрянем на другой станции, потом еще застрянем на другой станции. Да, наконец-то! Наконец-то выбрались. We'll camp here for the night and continue the journey at the break of dawn. Our next step will be the last in this country. The ancient bridge across the river Balatom on the border with Yakistan. Once we're across, we'll be safe from our pursuers. Well now, that's good news. Отлично. See you later, Kirk. Не было бы безопаснее в метро переспать? Ночь, нет? Хотя там непонятно, когда утро наступает, наверное. Опа! Who are you? Кто вы такая?
Miss Kitwalk! Made arrangement with previous owner. Yurt just for your sleep until end of journey. Former owner now decide go live in other yurts, so Miss Kitwalk sleep nice in this. Ooh, how kind of you, спасибо. Oh, that's really very nice of you, Mr. Burr. Да подремим, а человек тоже надо отдохнуть иногда немножко. Даже персонажу. Чё тут? The Yukels have stored all of the things I managed to take out of the clinic. That's so nice of them. Угу. Дальше. Oh, I wish. Wish? Чё, нельзя? Блин, мы прозевали шанс поспать, да? Ну ладно, всё тогда. Давай смотреть, что за персонаж такой. Я его уже видел на скриншотах каких-то. Эту девушку. Кто это такая? Пошли знакомиться. This gatewalk, no one tribe arrive other side? Уж красиво расположились. Сейчас попьем теплого чайка с супецом. Ух ты, костер огромный. Not scared of metal, man. Him so funny. О, Кёрк. Стой. Ah, Kid Walker. How are your lodgings? Great. Thank you so much for the yurt, but I really can't stay too long. I'm exhausted. Alas, the night may well be long. But why? Miss Kate Walker, take look at the moon. The red moon. It only very rarely enters this phase, about every 20 years. И мы прям попали на 20-летие из всех грязных подлых. Как странствие. Мисс Кейт Уокер lost tongue. Продолжать. Every 20 years. Like the migration, I guess. Мисс Кейт Уокер calculate well. It is not chance. Each migration must come here to this exact spot for the night of the Red Moon. Why is it so important? The Red Moon is the time for a sacred ceremony that is very important for the Yukels. A ritual to bring the favor of the spirits upon the migration, and so to have a chance to reach the destination. Since the dawn of time, this ceremony has been held in the Temple of the Red Moon. I didn't see any temple in the vicinity. That is the problem, Miss Kit Walker. Since last migration, temple disappear. Come on, a temple can't just up and vanish like that. Unless it is buried beneath tons of concrete. Do you mean that the temple was demolished so that they could construct the stadium? Ого. It is said that the spiritual guide of the previous migration, my predecessor in a way, found a way to save the temple. How did he do that? The guide Kantika, accompanied by a few other brave Yukals, offered to work on the site. They proved to be very able masons. To the point of being able to hide our temples beneath the concrete without anyone knowing. For months, they worked at night, away from the eyes of architects and foremen. Yukels worn out by hard work to save House of Spirits. Тогда хорошо. But they succeeded in their enterprise, and our temple really is hidden somewhere, beneath these modern buildings. Alas, the poor people died of exhaustion. How terrible! I'm so sorry. Ti esperitulu, macra henok, bignok vanu. With these words, the tribe pays tribute to their sacrifice. Ti esperitulu, macra henok, bignok vanu. Temple must be somewhere here. Me tell tribe look for temple. But little help of Miss Kate Walker, not too much. Ну
But you don't have a map or the slightest idea where the temple could be hidden? We only know that it is here somewhere, beneath tons of concrete. We absolutely must find it, Kate Walker. Ух, вот как. Что-то мне приключился опять почему-то. Это опасно. Есть подсказки. So, where should we start? You search on your side. We'll have a better chance of finding the temple with all of us searching. Okay. Но найдем его мы, конечно же. Вряд на удачу, граница, помощь племени. Давай первым. What exactly does the ceremony consist of? The ritual of the Red Moon is to draw the favor of the spirits onto our caravan. A purification before we can cross the border into Yakistan. It's also a very personal type of trial. It's difficult to explain the ceremony in a few words, Kate Walker. You need to experience it to understand. Are you sure Olga and the Colonel won't be able to chase us on the other side of the border? Yes, Kate Walker. Yakistan is outside their jurisdiction. О, надеемся поскорее туда добраться. Have the Yukels already started the search? Of course. Don't hesitate to ask if you need help. Right. I'll also go take a look around. А с нашей стороны это где? Он ничего не поворачивается. Так, то мы до сюда добежали, да? Давай сюда. Хороший. Так, сейчас момент назад и посмотрю, а то чуть не может там просто круг и все, и можно будет двигаться вперед. Red Moon Temple can't be very far. Hey, would you look at that? Ну все, пошли дальше, пошли в город, в этот странный город. Посмотрим, что здесь такое, куда идти. Сейчас поворачивайте направо, я хочу здесь посмотреть еще. Может, тут что-то лежит сюжетно необходимое, как это было с водорослями. Так, текстуры. Водоросли, которые случайно подобрал в начале и даже не ожидал, что их я прямо применю. Так, я понял, это путь туда. Ладно, все тогда. Возвращаемся к началу, сейчас только здесь посмотрю. Вот. Нет, я вот думал уже, что это водоросли, но я не думал, что их сразу туда можно положить. Я видел, что там, типа, ну, можно нажать наверх, она посмотрит, что-то скажет, и все. То есть, как бы действие, не действие. Сейчас мы туда пойдем. Я думал, что, типа, ну, это так не работает. Я думал, что еще должно что-то появиться. Я забываю, что здесь иногда просто идешь в инвентарь, и это срабатывает. Опять какой-то эскалатор. Но не метро вроде, да? Так. Да, пойдем на эскалатор, потом выйдем из ворот, потом пойдем вообще в другую сторону. Не знаю, сколько на это времени понадобится. Боулинг, что ли? Ой, стой. Сейчас Романа позовем, он любит боулинг. Или что здесь такое? А все, я не могу. Думаю, иногда, знаешь, может, не так бегу. Любопытные юколы везде ходят. А, ну здесь застолье. Попить. А вот еще сюда можно. Ага, о, стреляли здесь, ничего себе. Какой-то отель, что ли, был? Советский. Что написано? Не видно. Не видно, что написано. Камера переключается. Вот там можно. Короче, я так оставлю, что-то написано. Боевых чего-то там. Так, а здесь? Знаешь, что пропускаю всякие там сюжеты, не сюжеты, но занимайтесь спортом. Но я хочу сначала осмотреть, потом уже бежать. Все время вот боюсь что-то пропустить. Я, конечно, полюбас что-то и пропущу. Но все равно. Как-то. А хочется попытаться не пропускать. Вот здесь мы куда выходим, интересно. Куда мы идем здесь? Какой-то переход подземный. Слава. Гагарин.
А, это так работает. Это так вернулся, значит. Слушай, я даже вот, видишь, я даже не обратил внимания на то, что сюда можно пройти. Зато обратил внимание на эскалатор. Блин, как это странно. Ну давай теперь войдем. Ёма. Давай войдем в эту таинственную дверь. А что будет эта девушка? Все советское, слушай. Выше. Знамена спортивной чести СССР. A collection that Katerina would not turn her nose up at. Коллекция прям вообще. Зачем ты это попытался открыть? А тут чуть-чуть скажешь тут? Йо, я думал, это нарисовано, это 3D-шное. Вот бы сейчас сметану встретить. Отель это по его части. Угу, Red Moon. Я уже приготовилась смотреть, я ее отвожу от этого важного занятия. И что, и все, я сюда прибежал посмотреть? Не может быть, что здесь ничего нет. Что здесь никуда не войти, ничего не сделать. Там же можно чем-то открыть ту штуку. Блин. Закрыто. И чё? И зачем я сюда вошел? Шарфиком мы не откроем это. Значит, рядом что-то лежит. Что-то лежит, чем это можно открыть. Но я... не вижу. Тут камера сделана так, что тут очень сложно найти, сложнее, чем в первых двух частях что-либо найти. Вот так. Вот снег. О! Что? Стой! Что? Посмотреть можно. А, и там я мог открыть. Йо. Да нет, там она вроде руками это самое делала, что типа нельзя. О боже, здесь одинаковые символы надо сложить. Ну, допустим, мне нравится этот. Но здесь же язык. Язык, наверное, какой-то. Не одинаковые символы. Какой-то язык. Откуда я знаю? Уж ты знаешь, что написано? Агец? Yukul tools. They seem to have been there for a while. Знать бы, как этот стульчик. Вот, может, где-то написано, а где? Поискал я там еще под стульчиком, ну, одинаковые, типа, символы сложить, что будет, если, типа, так сделать. Но одинаковых там, ну, не все есть, не все совпадают. Значит, это все-таки какой-то язык, значит, что-то должно быть. Что это такое? Как будто дорога к храму какому-то. Так. Ну, к стульчику мы, скорее всего, еще вернемся. Скорее всего, надо будет для сюжета сделать это. О, во, смотри, смотри, смотри. Это надо скриншотить. Вот, те же такие, типа, символы, да? Вот мешает вот это. А, подожди. Strange. The inscriptions have also been translated into Yukul. Let's take a look. Here lies Uncle Burden Dana, dead with hammer in hand. Там же даже на русском написано. Или почти. Ну, смотри-ка, вот я скриншот сделал этот в Steam прямо. Оттуда могу подобрать. Или на телефон сейчас сфоткаю, ну, неважно, короче, сейчас... Вот это же самое, то, что здесь написано, будем стараться подбирать вот там. На... Ну, под креслицем, короче. Так, ну, перед этим... Давай я. А прикольно, если бы мне нажали на камеру... Я думаю, нажму на камеру, будет какой-то... А это этого, оказывается.
Это сам вход воспрещен, запрещен. Что здесь еще надписи? Illegible. Неразборчиво. Illegible. Прикольно. Зато она вообще ничего не говорит. Я не знал, что illegible. Неразборчиво. Как бы ledger это по-итальянски, по-английски это read, unreadable тогда было бы. Я не знал, что так можно типа сказать. Ну, от латиницы. О, и здесь. Кантика, a spiritual guide who sacrificed himself to forever protect the migrations from ill fortune. Kirk told me about him earlier. Ну, прикольно, даже по-русски написано. Вот здесь сложно, конечно. Если такая надпись будет, тут надо все фоткать, все щелкать. Может, даже и эта надпись будет. Давай я тоже сфоткаю. На всякий случай. Давай еще. Так, тут еще можно было что-то посмотреть. Да, вот. А. О. Dunyasha Dubrovskaya Tika, finally free of a ceaseless vigil. May she rejoin her family. Да. Так, это ну, выбирайся. Вот это. Это что же может быть? Давай тоже щелкну. Agnesa Dubrovskaya Tika, my beloved mother who proved that true love knows no borders. Какие душевные надписи все. Illegible. У нас уже что-то около четырех. Nobody. But who could be living in this dump? Кто-то может живет. У нас уже три или четыре на надписи разные. Ну, пошли их тогда сейчас введем тогда уже. Я полагаю, наверное, первую. Так, я... Ничего, не здесь не это самое, нет? Вроде все. Казалось, тут дальше надо куда-то идти, но вроде все, давай, ладно. Будем сейчас... У нас несколько попыток, будем пытаться вводить. А потом уже тогда сбегаем в город, туда дальше, осмотрим. Очень хочется все смотреть прям за серию, но время ограничено, понимаешь, что не успеть. Так, значит, я в фоторежиме, вот крупные буквы, которые там были написаны, мне кажется, их и надо вводить. Может даже не подойти, знаешь, по первым символам сразу будет понятно. Или тут должно быть так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть... 7. Вот первое, наверное, не считается. Сразу вот если со второй, то вот уже совпадение... А, да. Сразу со второй совпадение уже есть. Блин, их там больше, чем 6. Прям... Наверное, это все-таки не то. Наверное, пошли пообщаемся дальше с кем-то, потому что я не понимаю, здесь... Что-то не то здесь, не те... То, что там было написано, не совпадает. Может, совпадают отдельные буквы, отдельные какие-то символы. Но здесь их 6, а там их 7, 8, 9. Не понимаешь, откуда надо начинать. И совпадают не все, то есть не все я нашел. Бежали оттуда. Они тут ходят. Их тук. Нанук. Nobody here, тук-тук. Ну вот они ищут здесь, ищут храм. Ходят. А мне, наверное, надо все-таки подбирать надпись. Я куда-то могу еще войти, смотри. Куда там есть проход. Заставка сейчас будет, да? Что за девушка? Она здесь нам поможет? Ой, в город прям убегаем. Ого. Ого. Обширненько. Начинает быть похожей на первую локацию. Нет, ну такое ощущение, что подсказка прям там вот рядом, но... Догадаться непросто. Поэтому
будем искать помощь в других местах. Что-то табличка какая-то, ничего не прочесть. Так, я, знаешь, хочу побежать сперва сюда. Олимпия. А потом мы с тобой сбегаем вниз. А, здесь все по кругу. А чё? Стой. Стой, подожди, до Олимпии. Поднимись, Полиза. Снежочек. Вот здесь прямо ощущается, что холода. На стадион. Но вряд ли можно пройти. Йо. Красиво. Завалыч. Честь, она как будто облокотилась на что-то. Йо, что? Ай, нормально. Так и будем. Ай, как хорошо, что это. Ой, мне нравится. Тун-тун. О, ну что ты вернулся в прежнее? Ну, давай продолжать, я хочу. Давай еще раз. Побежали. Опа, побежали давай сюда. Ну, блин, она сразу выпрямляется. Ну, что это такое? Да, вот я думал, здесь что-то есть, здесь ничего вообще нет. Вообще ничего. Не знаю, может, там какой-то предмет валяется, знаешь, лежит, но... Давай потом. Давай сейчас сбегаю вот. Какой-то купол был или что это такое, интересно. Пока есть новые вещи, на которые можно смотреть, осматривать. Не надоедает. Это потом, когда застреваешь, уже начинается. Это все. Значит, сейчас будем какой-то алфавит думать. Алфавит. О, сюда будет. А, это выход из метро. А чё ты не... Можно нажать на X, а ты не хочешь. Как-то ты не хочешь в метро возвращаться. Чё это такое, Кейти? Это сюжетно необходимо и важно. Блин. Я думал, новые локации, метро. Всё, знакомств в этой серии не будет. Сюда мы не входили. Чё это такое? Чё это такое? Почему я сюда не входил? Это как пониматься? Не видел в упор я вход. Или я его скипнул? Так. Нам снова интересно. Бассейн. Он всего лишь бассейн. Давай его оббежим по кругу, может там что-то есть. Он еще и пустой, туда можно спуститься. Тут еще и можно и подняться по лестнице, да? А по лестнице нельзя подняться. Как хорошо. Как я люблю лестницы, по которым мне надо подниматься. Минус осматриваемость, минус потеря времени. И тут завалы... Ой, как хорошо. Как разработчики, наверное, ленились... Не заставлять тебя бегать, хотя все равно ты бегаешь здесь. Мама, не горюй. Что-то там есть, что-то там нет. Вот, можно слезть. Давай слезем. Можно было залезть сперва, потом уже слезать. Ну ладно, здесь заставка идет, хотя... Без заставки я бы слез... быстрее, мне кажется. Такие подзагрузки, что... Такое ощущение, что сам ты быстрее доберешься, чем загрузит тебе. Так. Ну, кто-то сделал. Ну, применить я ничего не могу, у нас только шарф остался. И
помню. Мы пришли сюда на это посмотреть. Здесь еще что-то должно валяться, полюбас. Не просто же так. А надписи. Кейт, непонятно, что бегает, что делает. Сейчас свалимся в одну из дырок. Чуть как тут это глубоко. What on earth is that? Так, три. Там вот тоже три. Чё ты поняла? Давай делись мыслями. Чё? Интригует нас. Да. Ой, завален. Ой, как хорошо. Вот, вот только... Типа сейчас сразу понятно, что надо наверх. Всё. Ничего здесь не лежит, не знаю, не осматривал. А, и все. И смотрим. И смотрим, и вернуться, и в смысле... Что? Нет, тут конкретно ступор. Вот что, она, значит, что-то поняла, поднялась сюда. А, ты могу шарфом заткнуть. Смотри-ка. Let's try something else. Да ладно. А что сюда вставлять? Not a chance. Уже записку. Не, записки. Вообще нельзя. Надо, чтобы у тебя предмет какой-то был подходящий. Ничего подходящего нет. Ну, пошли зачем-то. Ты куда идешь? О, что это? А. Nice view. Да, вообще шикар. Был когда-то. Что, шарф использовать мы не можем. Пошли искать. Я ничего не видел, чтобы что-то валялось, чтобы что-то можно было применить. Может, я плохо смотрю? Может, они сейчас что-то скажут? Shaman in trance, not bother. Not bother, я понял. Эп, а, во, вот это еще есть. А, сюда не залезть, наверное. Блин. Ограничили во всем. Во всем тебя здесь ограничили. А, тут завалы. А, вот почему я не видел-то. Ты, типа по другой стороне оббегаешь, я понял. Интересно. Два разных места оказалось. Два разных входа. Illegible. Так, смотри, до сюда-то я не дошел. Еще говорю, тут все, не все посмотрел. Здесь неудобно. Да, камера управления не очень удобна, и поэтому вот так. Туда можно зайти, смотри. Вроде бы. Да, смотри. Ну, управление такое, понимаешь? Так, сейчас посмотрим. Там у нас под креслом 6 символов. Ну, 6 букв по 5. В каждом барабанчике крутить. Что-то сверху. Something's wrong. Что-то не так. Some died for the tribe, others to help them. Let all, nomads or not, be honored forever. Так, ну это просто мемориал здесь. Ничего помогающего, как открыть кресло, мне кажется, нет. В дом, что ли, войдем? Сейчас познакомимся, да? Ух, ё! Или чё, ух, ё? Мы, может, даже не войдем туда. Ты сразу. Вот тебе и подсказочная сейчас будет. Anybody's home? Nobody's at home. Ну да, чье-то обиталище недавнее. В книжке подсказка сейчас будет. Я полагаю. Красная луна, смотри. Опа, не надо так приближаться. Good evening. Good evening. Sorry to intrude, but the door was open. И все, забрали нас подсказку. Please excuse my curiosity.
I'm accompanying a tribe of nomads who are camping in the stadium. We're trying to find a temple that used to be somewhere around here, before everything changed. Have you heard anything about such a temple? It's a very important place for the Yukuls, a sacred site. If it still exists, you wouldn't happen to know where it is, would you? You don't speak English, don't you? I'm afraid I have to insist. I had a look at that manuscript before you took it back. It looks as though it was written a very long time ago by one of the Yukuls. It's a mixture of plans and of notes. I have to admit, I don't really understand it. But it obviously indicates how to find the sacred temple. It seems like the document means a lot to you. I'm sorry, but you have to let me take it. The Yukuls will be absolutely lost if they can't find the sacred temple. Kantika. I've heard of him. He was the spiritual guide of the previous migration. Did you know him? The foreman killed him. They made him work. And work. And then work even more. Treated like an animal. I will never give my father's journal to someone from their camp. You'll have to kill me first. Да ладно тебе. Listen, I'm not who you think I am. I have nothing to do with the people who built the stadium. I left everything to accompany the Yukuls on their journey. I've become one of them now. You think I'm a fool. I don't actually believe everything I hear, and I will never tell someone like you anything. You're not even worth half of a Yukul like me. You're nothing but a Bolshevik. What do you mean? Какой большевик? My name is Dunyasha Dubrovskaya Tika. Kantika, my father, was the leader of the Yukuls, who were made to work like dogs on the stadium. Then he got together with a woman from around here, a woman who was working in one of the canteens on site. And that's the story of how I was born. You know, I'm just running away from the people chasing us, the Yukul caravan and me. Those people want to hurt us. The Yukuls I'm with are right over there outside. I can go and get one of them to vouch for me if you like. What for? You've probably already got them under your thumb, Bolshevik. The Yukuls are like children. They say what you want them to. A few months ago, the Yukuls saved my life. Today, I'm just trying to help them. If you really have Yukul blood in your veins, you should be doing the same. You chirp prettily, like vipers warming themselves in the sun on the stadium concrete during the summer. I was thinking about what you said about your father, Kantika. You know, the Yukuls think of him as a great benevolent spirit now, because he decided to sacrifice himself to save the Temple of the Sacred Ceremonies so all future migrations could continue to receive the blessing of the spirits. That's good. You should never forget the spirits. Ti espiritulu makra henok biknok vanu. That's what the Yukuls say to honor him. Ничего себе запомнила. May your spirit join together with those of the ancestors, and may your sacrifice never be in vain. That's what the Yukuls say. Красивый у него голос. Even a Bolshevik, even the people from the capital who had the stadium built wouldn't know that. Give the notebook to your guide. He will understand if he really is the person you say. The spirit of my father will guide him. Thank you. Don't thank me too quickly, though. I don't know where the temple is, and even with the manuscript, finding it won't be easy. There is so much concrete and iron here. Sometimes even the spirits can do nothing. Да ладно, найдем мы. Все найдем, не переживай. The new caravan. Do you think that the guide could maybe come see me? I don't get that much company. So, if I could speak with some of my own people. Of course, I understand. You can count on me. You can count on me. Фига себе, глаза светятся.
Ну смотри, я как бы не хотя, но я осмотрел все и потом попал вот в конец как бы на сюжет, когда я все уже осмотрел, даже не ожидал такого. Ну как в принципе обычно это и бывает. Единственное вот придирка у меня, опять же, ну, кроме управления, это то, что в озвучке, вот я, опять же, услышал, замедление было голоса. То его замедляют, то его ускоряют, это слышно, потому что остается эффект. Ну ладно, дневничок у нас есть. Продолжим уже в следующей серии. Спасибо тебе большое за просмотр. Всем хорошего настроения, всем удачи и всем пока.